Масштабная спасательная операция развернута в Охотском море. Более 20 судов, вертолеты, почти 1500 человек ищут моряков, затонувшего накануне рыболовецкого траулера «Дальний Восток». На его борту находились 132 человека, большинство россияне, остальные иностранцы, среди которых есть граждане Украины и Литвы. По последней информации, спасены 63 человека, многие находятся без сознания. В списке погибших сейчас 54. Напомню, судно потерпело крушение в 250 километрах к югу от Магадана. Обстоятельства ЧП выясняет следствие. Известно, что траулер затонул буквально за 15 минут, и сигнал СОС не подавался. Часть команды успела надеть спасательные жилеты, гидрокостюмы и пересесть в шлюпки. Наиболее вероятной причиной катастрофы называют столкновение с препятствием, из-за которого произошло повреждение корпуса.